Галина Логинова, когда-то успешная советская актриса и мама голливудской звезды Милы Йовович. Помощь в карьере дочери – одно из главных ее достижений. Но какой ценой ей удалось добиться такого успеха для Милы? И как сложились отношения со взрослой дочерью? У Гали, которая родилась 28 октября 1950 года, было обычное советское детство. Девочка росла артистичной и общительной, обладала яркой красотой. И когда в старших классах услышала о прослушивании желающих поступить в ВГИК, решила попробовать. Училась она на курсе народного артиста СССР Владимира Вячеславовича Белокурова, известного по роли Чапаева. Еще во время учебы в ВГИКе, который Галина Логинова окончила в 1972 году, актриса начала играть в театре, сниматься в кино. Роли не всегда были главными, но обычно запоминающимися. Так, в 18 лет Галина сыграла Ольгу Воронову в фильме «Тени исчезают в полдень». На нее обратили внимание режиссеры. В 1973 году Галина получила главную роль в фильме «Много шума из ничего». Ее партнером стал Константин Райкин. Тогда она уже была в штате Киевской киностудии имени Довженко. Дальше была роль учительницы в фильме «Голубой патруль», «Злая фея» в «Сказка как сказка» и несколько других работ. Но с некоторых пор сниматься Галине стало сложно. А все потому, что она влюбилась и вышла замуж за иностранца, югослава Богдана Йововича, и стала считаться неблагонадежной. Связь с иностранцем в те времена проигнорировать не могли. Еще до свадьбы Галину не раз вызывали в КГБ и настоятельно советовали прервать отношения. Но Галина была влюблена и упряма, состоялась свадьба в 1974 году. Практически сразу у нее начались проблемы с ролями. Тогда Галина с мужем решили, что пришло время завести ребенка. И 17 декабря 1975 года в Киеве у них родилась дочка Мила. Вот только Богдан вынужден был эмигрировать еще до ее рождения. У него закончился югославский паспорт. Окончательно семья воссоединилась в 1980 году, когда Миле было уже 5. Прощальной ролью Галины в Советском Союзе стала роль Молли в «Миллионах Ферфакса». Но на экраны фильм попал только через 6 лет после отъезда актрисы за рубеж. Семья попала в США в антисоветскую эпоху в поисках красивой сказки за океаном. Но происхождение стало для них плохой рекомендацией при Рейгане, очень опасались шпионов из-за железного занавеса. Сказки не получилось. Сложнее всего было пережить крах надежд Богдану. Актерская профессия в Америке помогла Галине в одном: она познакомилась с режиссером Брайаном де Пальма, который на некоторое время приютил семью актрисы и дал ей работу. Но, увы, им пришлось работать прислугой у режиссера. Галине не хватало ни времени, ни денег на то, чтобы ходить по кастингам и повышать уровень актерского мастерства. Она не могла позволить себе агента. Но гораздо лучше получалось это у Милы, у нее был идеальный английский и унаследованные от мамы актерские способности. Галина понимала, у дочки гораздо больше шансов стать актрисой, чем у нее. Отношения с мужем разладились. Тот сообщил, что уходит к другой женщине, и в 1988 году у Милы родился единокровный брат Марка. Галина же сосредоточилась на карьере дочери. Она стала ее наставником, агентом, менеджером, шофером. С 9 лет девочка снималась для журналов, в 13 стала актрисой и сделала головокружительную карьеру. Все видели результат, красивую картинку, и только Галина знала, что стояла за успехами дочери. Она была строгой матерью, требовала от дочки дисциплины. Но и у самой весь день был расписан по минутам. Конечно, Мила в подростковом возрасте ожидаемо бунтовала и хотела независимости. В 16 лет девушка сбежала с коллегой Шоном Эндрюсом и вышла за него замуж, просто ей хотелось кредитку и самостоятельности. Через месяц брак был аннулирован. Затем девушка решила, что хочет всерьез заниматься музыкой, и уехала записывать альбом в Европу. Когда Миле было 15 лет, ее отец попал за решетку за махинации с медицинскими страховками, его осудили на 20 лет. Галина считает, что многие выходки дочери были следствием той ситуации. Когда бывший муж вышел из тюрьмы через 7 лет, она дала ему второй шанс. Но Богдану это не помогло, он замкнулся в себе, не смог найти работу, горе заливал алкоголем. Когда у Милы в штате появились помощники, менеджеры и агенты, Галина отстранилась от всех обязанностей,
Развелась с мужем-алкоголиком и начала понемногу сниматься, поняв, что хочет жить своей жизнью. В 2002 году она снялась в ленте «Гипнотизер». В 2005 году сыграла в российском фильме «Человек безвозвратный». А в 2010 году вместе с Милой приняла участие в съемках фильма «Выкрутасы». Последняя ее работа – фильм «Немая жизнь» в 2015 году. Сегодня ей почти 72 года, и она бабушка 3 внучек. Детей Милы и Пола. У Галины небольшой бизнес – недвижимость, а знаменитая дочь балует ее новыми автомобилями. Галина поддерживает хорошие отношения со своим бывшим мужем, с радостью общается с семьей Милы и гордится тем, что Мила хранит память о родных, прошедших Великую Отечественную войну, и читает дочкам сказки на русском языке.